Так, ребятки, всем привет! Что мы сегодня уже почти на море. Вот вчера выехали, получается, всю ночь ехали, остановились поспать где-то часика, наверное, на 3, вот, перед Краснодаром. И сейчас нам уже осталось 30 километров до Темрюка, но едем в Витязево. Вот, до Витязева где-то еще километров 70. Вот, сейчас на заправочке, поехали на Гранде. Ну, вечером нормально, без кондера, в принципе, ехать, поэтому все устраивает.